Мелешко Александр Николаевич, глава благодейного фонда социальных реформ Надея. Осуществляем деятельность в городе Авдеевка. Основные направления работы это министерство, ну, работа в информационной политике, помощь военным, гражданским, также развитие гражданского, открытого гражданского общества и продвижение реформ в Донецкой области. В сфере помощи обездоленным мы работаем в пределах своих ресурсов. 2015 года мы осуществляли раздачу продуктовых наборов, теплых вещей. В феврале 2017 года, когда произошла вот эта эскалация конфликта, фонд подключился к работе, и мы помогали власти довозить адресную помощь в отдаленные углы Авдеевки. В старой части тем людям, которым сложно приходить к центру, ну, для, в центральные места выдачи помощи и выстаивать в этой очереди. Объединила, Объединила нас это. обстановка, вот эта война, и мы как-то вот так, как говорится, взяла судьба, и вот мы объединились и решили создать фонд Надия. До этого времени каждый по-своему помогал и военным, и как могли местному населению тоже со своих ресурсов. Вот. Хотелось сделать как можно больше для них, чтобы они понимали, что мы здесь есть и что мы за то, чтобы здесь была и есть и должна быть Украина в любом случае, понимаете, и что это не должно было вообще произойти, если вот так логически рассуждать. И с 2014 года вот мы чем могли, тем и помогали. Связывались с волонтерами, и многие волонтеры нас знают из Запорожья, Днепропетровский, в Киеве есть, Инвада Франковск, и Львов. Вот связывались с ними все, что могли, ну, доставляли сюда, и мы уже военным распределяли. И теплую одежду и носки, но ну, все, что мы получали по почте, открылось все вот это, потому что была тут э, такая ситуация, что были и ДНР, и все здесь было. И когда на все это смотрел, что так ну не должно было этого все происходить. Ну как бы так, это предательство земли, на которой ты живешь, предательство государства, в котором ты живешь и, и жил. И как так признать? что-то непонятное какие-то республики и сходить еще на референдум и проголосовать, но ну, вы знаете, это просто ни в какие логические рамки просто не входило, поэтому оно само по себе вот даже может оно где-то было заложено там и, внутри и оно по себе, когда вся эта ситуация, ну, просто наверное открылась, потому что хоть хотелось помогать и хотелось помогать, ну, просто было больше ресурсов, наверное, ну, все что можно можно было бы отдать. Нет, у нас э, члены фонда Иги. Авдеевские. Мы, мы...